Всем привет! Простите, что меня не было почти 2 месяца по личным обстоятельствам. Можете бить тапками, я выживу. Ну, а сегодня я подготовила вам ролик про Лайна 13. Такой миф в Вайлдкрафте. Появился он примерно недавно, но я хз когда. Короче, убейте тапками, запасайтесь печенюшками, приятного просмотра. Этого мифа такая же печально, как у iBeta 125. Будет следить за вами всю вашу игру. Lion 13. Сегодня я вам расскажу историю одного мифа и как его вызвать. Жил-был мальчик Лев. Ему было 10-11 лет. И вот однажды родители подарили ему на его день рождения долгожданный планшет, который он так долго ждал. Он просто не мог не обрадоваться подарку. Но вот в один злополучный момент он услышал о такой игре, как Wildcraft. Он решил ее установить и посмотреть, как там все устроено и как в нее играть. Эта игра до такой степени ему понравилась, что она просто его зомбировала. Он постоянно ходил с планшетом, играл с планшетом, спал с планшетом вместе в обнимку. Но в один злополучный момент он доигрался до такой степени, что у него просто вытекли глаза. Это привело к печальным последствиям. Мальчик умер от огромной потери крови. Его дух навсегда остался в игре Wildcraft. Это был дух Wildcraft. У него редкий скин, как показано на видео, черные глаза и шрам на глазу. Способ его призыва. Надо зайти в онлайн, выбрать карту Долины Гигантов. Далее нужно зайти в Долину Гигантов и отключить интернет. Потом надо быстро написать 3 раза Line 13 приди, Line 13 лети, Line 13 приди. Раз игра начинает просто лагать сильно очень, и в уголке экрана начинает появляться его голова. Голова Лайна 13. Он будет так за вами следить всю вашу игру. Вот такая печальная история у Лайна 13. Мне кажется, что она даже похожа немного на iBeta 125. Так что из этого мифа мы делаем вывод, что надо слушаться родителей, когда они говорят вам: все, хватит играть, время ваше вышло. Ну а с вами была The White Knight. Подписывайтесь на канал, всем удачи, всем пока-пока, увидимся.